Я встретил ее, когда она работала, и застрелил ее с телефона. Ну, она ответила мне, застрелила меня тоже. Он был всегда рядом. Мы давно друг друга знаем. Просто, наверное, не сразу наступил тот момент. Это было незабываемо. Я волнуюсь так. Наше первое свидание. Написал мне, позвони мне, а я не хотела ему звонить. Написала смс-ку, и он сразу же сказал, я все, я к тебе еду. И приехала, и все как закрутилось, и полетела. И больше ни дня друг без друга, каждый день вместе. Заставляет меня что-то делать постоянно, не дает мне посидеть. Я люблю ее очень за это, она меня очень изменила. Она очень красивая. Я люблю ее красоту. Глаза, волосы, улыбка. Я думаю, что мы будем действительно до старости, в горе и в радости, вместе, всегда рядом. И я обещаю быть всегда с тобой рядом. Никогда не брошу, буду во всем поддерживать. И думаю, что это будет всегда взаимно, абсолютно.
очень тебя люблю. Благодарен тебе, что ты появилась в моей жизни. Хочу всю жизнь провести с тобой, нарожать много деток, чтобы в нашей жизни не было ничего плохого, только хорошее. Никогда не ругаться, милая. И нам этот день запомнится на всю жизнь. Я очень люблю тебя. Родной, спасибо, что ты есть у меня. Я тебя очень сильно люблю.